Ой, дядя, им читать про камаши, не? Камаши. Ой, дядя, и мне. Ну, снимай, вид. Папа, поцелуешь дочь? Пока, дочь. Ивета решила, что-то там какие-то орехи, арахис хочешь брать? Возьми давай, пойдем. В корзинку положим? Давай, в тележку положим. Все, дальше поехали. Для Эмили еще берем палочку. Кинула. Сникерсы. Да, хорошо, давай. Папа, еще это хочу. Хорошо. Мама, большой для тебя стикер. А Майки, я туда нацелую. Хорошо. Настраиваем. Настраиваем. Готово? Да. И раз, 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 два, три, погнали. Песню мы поем, песню мы поем. И защищаем мир от врагов, всех от врагов, от врагов. И будет все классно, если будем мы петь эту песню всегда и везде. Окей. Так, надо спокойно, значит. Все? Да. Раз, два. Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду. И сказал ты мне, больше не приду, больше не приду. Звук по линии идет. Ага, да, звук по линии идет. Видно не судьба, видно не судьба. Я знаю, видно не судьба, видно не судьба. Видно нет любви, видно нет любви. Видно надо мной. Танцуем, танцуем, Ивет. Как будто на концерте же дружим. Какая хорошая дочь. Смотри, Эмили круто выглядит, дочь. Ух ты. Да-да-да, дочь. Ну что, пятница, Ивет, у тебя? Отдыхаешь? На всю из соседей гнезда, там фонарь на лесу, на-на-на-на-на-на-на. А в этом любви, на-на-на-на. Это юность моя, это юность моя. Слышит музыку уже весь двор, и мы ставим это на повтор. И вот мотор, как вперед, центр на дыхательный рот. Выбрали звук, конечно, на. Снова на всю из колодок падаю. Звук поставим на всю, соседи не спят.